В Евангелии есть несколько таких вот развлечений. Например, кому-то Христос говорит: «Иди за мной», так появляются апостолы, а кому-то говорит: «Иди домой». Это действительно разные формы свидетельства. Например, моя любимая история, когда расслабленный встает, берет, поднимается с постели излеченный, Христос ему говорит: «Бери кровать, иди домой, иди к себе домой, не иди за мной». Иногда это комментируют так, что это каким-то образом подчеркивает, что этот расслабленный недостоин идти за Христом. Но на самом деле, мне кажется, что речь не идет о достоинстве и недостоинстве, а о разных формах свидетельства. Иди и никому не говори. То есть мы не знаем обстоятельств. И не заходи в селение. И не заходи в селение. Да. Ну не ходи перед людьми. Живи. Здесь можно очень долго комментировать, но то, что первое приходит в голову, это то, что произошло в 20 веке с наследием монаха Шарля Фуко, ныне святого. Может быть, вы знаете, это история движения малых сестер Иисуса. Был человек, монах, который, будучи офицером до монашества, уехал в Африку и жил с бедуинами в пустыне, специально выбрав пустынное место, где никто там слыхом не слыхивал о христианстве. Крайне нищие места, где живут очень простые люди, и жил среди них, приняв то, что он не должен проповедовать. Он не должен ничего говорить о Христе, потому что если Христу нужно, то он примет и безмолвное свидетельство. То есть, как вот, глядя на него, на то, как он живет, люди, может быть, поймут, что есть что-то для них в этой истории. Он это писал в дневниках, там что-то говорил, что это какой-то особый путь. Эти дневники никто не видел, и в конце концов его убили. Убили хулиганы, ну, там, понаехавшие, которые грабили этих простых людей, и случайно его убили. Не как мученика веры, не за то, что он христианин, а так он просто случился инцидент. Убили. И, казалось бы, эта судьба совершенно, как сказать, безнадежная. Вот убили, похоронили, все. Потом оказалось так, что нашли его записные вот эти все тетрадки и сдали во Франции. Это стало бестселлером христианским. Вот человек, который так жил. Он жил, не говоря никому. Он просто жил среди людей, и отдавал всю эту жизнь на волю Бога. Если ему нужно Богу, он с этим сделает, что захочет. Ну, казалось бы, это жизнь одинокого голоса человеческого. Вот он так прожил и все. Пролетел как комета. Оказалось, что одна девушка все это прочла, будучи очень больной, дочерью каких-то тоже там офицера, родившейся в офицерской семье, жила в Швейцарии, потому что у нее были проблемы со здоровьем. И прочтя эту тетрадь, она сказала маме, что она хочет поехать в Африку, посмотреть на места, где этот человек жил. Мама ей быстро объяснила, что в своем ли она уме, хорошая девочка в Африку, где страшные люди живут, вообще не цивилизованные. Но когда они пошли к врачу, врач в присутствии девочки сказал, что ей может помочь по климату только одна страна. Вот это вот Алжир, там возле Египта. Надо девочку туда везти с ее болезнью. И совершенно болезненную девочку отвезли в те места. Она побывала, стала там жить, и появилось целое движение в католической церкви малых сестер Иисуса. Принцип их таков. Они живут в местах крайней нищеты, принимают ту работу, на которую не соглашаются местные, то есть что-то совсем уже простое, живут своей верой, никому не говоря и не свидетельствуя о Христе, не рассказывая, ради чего они здесь живут, просто живут, ссылаясь на то, что они младшие сестры Христа, который еще не пошел учить, а который живет также в своем родном городе, никто не понимает, кто он такой, он ни о чем не говорит, но тезис простой, что, наверное, люди вокруг Христа уже понимали, что он кто-то непростой. И, наверное, вокруг него менялась жизнь. Вот в мире появилось огромное движение этих малых сестер, которые так живут. Я знал украинскую сестру Мари Жермен, которая в 90 с чем-то лет уехала во Францию, потому что у нее со зрением стало не очень. Она жила в Коростыне, работала санитаркой
и то ли в больнице, то ли в поликлинике на должности, на которую никто не хотел, потому что сильно мало платят, вообще ничего не платят, а работа ужасная. И вот это я все потом узнал, кем она работала, а встречал ее на богословских конференциях. Однажды в Польше мне какие-то люди начали с восторгом рассказывать, что у вас в Украине живет святая, великая Мария Жермен, которая спасла десятки детей. Значит, десятки детей – это дети ее соседей. Там алкоголиков, странных слабых семей, уязвимых и так далее, и так далее. Жила-была бабушка, которая занималась просто тем, что жила на первом этаже, и ходила на работу, делала самую примитивную работу. И своей жизнью просто вот каким-то образом свидетельствовала, никому не рассказывая. Вот этот принцип присутствия без рассказа, он как-то близок к этой истории. Проходи селение, никому не рассказывай, просто живи. Вот это очень красиво и важно, потому что в Евангелии есть рассказывать, ходить, посещать общины и так далее. Кто-то должен быть дома и никуда не ходить. Кто-то должен быть дома и никогда никому ничего не рассказывать.